Всем привет! Хочу рассказать о наиболее выгодном предложении каталога номер 1 компании Oriflame. И это будет не зубная паста, это не будет тушь со скидкой или губная помада. Это будет самое интересное и привлекательное предложение по наиболее выгодной цене. Итак, внимание! Скажите, хоть есть одна женщина на земном шаре, которая не хотела бы выглядеть моложе своих лет? И компания Oriflame предлагает воспользоваться уникальной серией, серия Novage, которая в основе своей использует стволовые клетки растений и благотворно влияет на изменение 12 признаков старения. И я хочу сегодня пока познакомить вас быстро такой пробежкой с сериями ухода за лицом, разрешения разных проблем. Но перед тем, как мы перейдем к сериям, быстро хочу сказать о том, что система всегда дает лучшие результаты, в чем бы это ни было. Или вы учите иностранный язык, или вы ухаживаете за своей клумбой, или же вы ухаживаете за своим лицом. Система всегда дает лучшие результаты, и это будет во много раз лучше, чем эпизодически разными сериями или разными продуктами ухаживать за лицом. Итак, значит, первая какая серия, которую я хотела бы вам рассказать, это серия, не могу сказать, что она молодежная, но она как раз вот разрешает вопросы, первые признаки возрастного старения, возрастных признаков каких-то вот старения. Вот, серия называется True Perfect. Во все серии входят такие составляющие: 2 в 1 очищение, тонизирование, ночной дневной крем, сыворотка, которая ускоряет уход за кожей, продвижение, скажем так, питательных веществ в коже, и крем по уходу вокруг глаз. Эту серию рекомендуют использовать после 25 лет. В чем ее особенность? Вот если мы просто смотрим на эту цену и думаем, ого-го, вот на самом деле, если вот эту цену разделить, этой серии хватает где-то на 5 месяцев полного ухода. Если разделить на 5 месяцев, то выходит эта серия где-то от 13 до 14 гривен в день, каждодневного. Вы представьте, сколько стоит в день чашечка кофе, если вы берете. В чем особенность этой серии, сейчас я скажу. Значит, как я уже сказала, борется с первыми признаками старения. В результате кожа выглядит гораздо моложе, тон кожи становится выровненным, и хорошо увлажненная кожа светлее, поры сужаются. Борется с первыми признаками старения, тусклость убирает лица, расширенные поры, мимические мелкие морщинки. Что же за технологии лежат в основе True Perfect? Технология на основе экстракта персиковой шелковой акации, и стволовые клетки ягод асаи. Именно они ухаживают и придают сияние коже. Следующая серия, которую я очень люблю, пользовалась с ней в прошлой версии и сейчас обновленную версию, хочу вам прям показать ее, очень эту версию люблю. Вот это первый этап очищения, тонизирования, но я кроме очищения, тонизирования пользуюсь еще эссенцией, но об эссенции я отдельно расскажу несколько слов, она требует внимания. Вот. И я просто хочу показать вам серию Экологен. Серия вообще просто невероятная, я даже не знаю, с чего начать, вот честно говоря. Ну, тут тоже дневной и ночной крем входит. У меня вот сейчас ночного крема осталось уже остатки, да, и я вам, попытаюсь передать вот консистенцию этого крема. Посмотрите, как суфле, вот оно, да, вот оно такое, как суфле. Очень такой приятный запах. Приятный запах. Конечно же, крема всегда берем только лопаточкой. Пальцами никогда не лазим в баночку, не нарушаем флору этого крема. Вбиваю в кожу, настолько приятный запах. Она такая полужидкая консистенция, быстро впитывается. И кожа ваша, прям просто на глазах выравнивается, уходят мелкие мимические морщинки. За счет чего? За счет того, что в состав входит трипептид технология стволовых клеток Эдельвейса и низкомолекулярная гиалуроновая кислота, которая проникает глубоко в поры и выталкивает, что говорится, морщины на поверхность. Какие проблемы разрешает эта серия? Убирает морщины, мимически уменьшает тусклый цвет и обезвоживание кожи.
Вот мгновенный эффект, уменьшаются морщины на 49%. Представляете? Кожа становится более свежей, гладкой, морщинки уменьшаются уже даже после первых применений. Очень люблю эту серию, очень люблю. Я ее, ну, как бы миксую, пользуюсь этой серией и потом через 2 месяца меняю на другую, на вот эту серию. Сейчас я вам ее покажу тоже. Вот сюда тоже входит в состав крем для век. Такая, ну, буквально спичечная головочка на уголочек века ложится косточку и пальчиками нежно-нежно убивается. Ночной, дневной крем, лифт, вот сыворотка, ну и очищающее средство. Я их вот просто чередую между собой, тоже лопаточкой беру. Вот здесь тоже у меня остаточки этого крема. Так бы, если бы можно было передать аромат. Вот очень приятный аромат, очень презентабельная, все в упаковке собранное, вернее в коробочку собранное. Вот если как на подарок, то это вообще просто великолепный такой набор. Сейчас немножко расскажу. Сыворотка что делает? Она как паровозик подтягивает крем в глубину кожи. На 70% именно вот эта серия Ultimate, на 70% кожа становится упругой уже через 12 недель применения. Представляете? Потом, что делает еще она? Ну, самая главная задача этой серии, она борется с обвисанием кожи. Вот эти вот, как хомячковые щечки, все такое убирает, выраженные морщинки, борется с ними, и обезвоживание, то есть активно увлажняет эту кожу. Кожа в результате становится более упругой, подтянутой, более четкие контуры становятся, вот как ни крути, ты после использования полугодичного ты сразу же это заметишь. В основе что используется? Аспарталифт технологии, стволовые клетки растения Будлея. То есть высокие технологии, отсюда и такие цены. Постоянная цена 3720 со скидкой 2599. Но я хочу сказать, если мы берем по цене консультанта, это 2080 гривен. Это уже дешевле. И если взять на калькуляторе и разбить 2080, то получается где-то порядком около 15, что ли, гривен в день получается использование всей серии этой. Ну, вы полгода не будете задумываться, как ухаживать за лицом. Вот. Великолепные серии, рекомендую. Это то, что я сама лично пользуюсь. И сейчас я уже готовлюсь к использованию вот этой серии. Подбираю потихонечку, собираю ее. Это серия Time Reverse, то есть серия уже для более зрелой кожи, улучшает состояние зрелой кожи. Вот, в чем особенность ее? Работает с обвисанием и ну вот, с овалом лица, с глубокими морщинками работает, с пигментацией работает эта серия очень хорошо. Вот, и увлажняет хорошо кожу. Технология династуин сои, стволовые клетки растений, используется тоже в этой серии. Я знаю, что она очень хорошо осветляет кожу. Ну, кожа такая вот, знаете, как приходит тонус. Тут самое главное работа с эластиновыми и коллагеновыми волокнами. Хочу сказать, что к этим сериям есть еще всякие вспомогательные продукты, которыми я сама пользуюсь. Например, пилинг с фруктовыми кислотами мне очень нравится. 2 раза в неделю наношу на кожу лица, ну, вокруг губ и вокруг глаз не наношу. Мягкая такая кремовая текстура после 30-40 не рекомендуется использовать скрабы, если, ну, потому что будет кожу рвать, как говорится, вот она и так уже такая тоненькая становится. Поэтому рекомендую. Это как дополнительное омолаживающее средство. Потом мощные омолаживающие средства — это тканевые маски. Вот эти наши великолепные масочки. Сейчас я покажу. Они даже есть у нас в этом каталоге. Секундочку. Вот они в этом каталоге. Мне они очень нравятся. Это такая экстренная помощь. Первая — это разглаживающая маска. Вот она у меня есть. Следующая — укрепляющая маска, питательная маска и восстанавливающая масочка. Очень удобная в использовании. Вот здесь отрывается уголочек. Берете маску. Я вот так вот пальцами придерживаю. Ее выдавливаю, отдавливаю, потому что, ну, она очень хорошо пропитана. За раз вы ее не
не используете. Наношу масочку эту на лицо, разглаживаю, 20 минут ложусь, релаксирую, просто отдыхаю. Вот, потом после этого, ну вот остатки жидкости все равно на масочке есть, я на шейку разношу. Вот, после этого масочку выкручиваю, ну, здесь столько жидкости, что так как я нею сама пользуюсь, я ее сюда влаживаю и через пару дней, вот так вот тут скрепочкой закрываю, через пару дней еще воспользуюсь этой маской, ну, потому что она, ну, невероятно еще тут наполненная. Вот, это еще дополнительный уход. Еще мне очень нравится, совсем недавно взяла вот это средство, которое помогает ухаживать за шеей, областью декольте. Такой специальный крем для уже более зрелой кожи, потому что, знаете, на женщину смотришь, руки, лицо тут под гримом, а руки, шея сразу выдают ее возраст. Поэтому в серии Novage есть замечательный такой крем для рук со стволовыми клетками и специальный крем для области декольте. Я использую это все. Но что для вас будет выгодно в этом каталоге, супер выгодно? Вот то, что я проговорила про цены, да, вот эти, которые на серию Novage, да, девочки, почему выгодно сейчас, именно сейчас взять серию Novage? Потому что сейчас, если вы берете серию Novage, вы автоматически получаете еще несколько льготных бонусов таких. В виде чего? Первое, в виде парфюма, вот такого парфюм, который стоит больше 500 гривен со скидкой, ну, вот когда без скидки 780, а так где-то 450-500 гривен. А сейчас вы как можете взять эту парфюмированную водичку за 299 гривен. И если мы оформляем дисконт, чтобы вы взяли серию Novage дешевле, вот эту серию могли взять вместо этой цены за 1384, вот эту вот серию можно взять. Так вот, я хочу сказать, эту серию с дисконтом вы можете взять за 1384, серия, которая True Perfect. Экологен можете за 1740 взять, и серию от пигментных пятен серия Novage за 1740 гривен тоже можете взять со скидкой. Ну или если вам нужна серия, которая борется с обвисаниями кожи, 2080, и для более зрелой кожи тоже 2080. Хочу сказать, что у нас в арсенале есть еще серия для мужчин на стволовых клетках. Стволовые клетки кофе и... Стволовые клетки кофе входят, в основу ложатся, и антивозрастная технология на основе бобов. Вот, тоже кожа увлажняется, тонус приходит, мелкие морщинки уходят. Тоже очень хорошая серия. Так вот, я хочу сказать, она тоже будет со скидкой 1689 минус 20%. Вот если вы берете какую-то из этих серий, в чем сейчас преимущество, вы сразу же автоматом можете к этому взять за 239 гривен парфюмированную водичку. Раз. Вы можете взять ночную маску. Я вам хочу ее просто показать. Это, ну, просто чудеснейшая маска, волшебница, моя ночная волшебница. Маска с гиалуроновой кислотой низкомолекулярной, которая ухаживает за моей кожей ночью. Запах просто обворожительный. Это у меня уже вторая баночка, тоже лопаточкой на ночной крем наносите и не смываете. Она стоит больше 500 гривен, а со скидкой, вот если вы будете брать по этой акции, берете набор, то вам она обойдется 239 гривен. Вы представляете, какой замечательный дополнительный уход к этому набору. И плюс еще вы можете взять к этому набору омегу-3. Это, знаете, как уход за лицом, только на внутреннем, скажем так, уровне. Это реально золото здоровья, омега-3, которая в организме сама не вырабатывается, мы ее получаем извне, когда питаемся хорошей, свежей рыбкой жирных сортов. Вот, поэтому, друзья, смотрите, выбор за вами. Если вы уже давно намеревались купить что-то для себя системное, какой-то системный уход, то сейчас самое выгодное время. Но если у вас, ну, как бы вы понимаете, что хочется системного ухода, но финансы пока не позволяют, не расстраивайтесь. Я сразу же могу вам предложить, вот если серия по уходу за лицом вас волнует от пигментации, особенно вот сейчас конец февраля, март идет,
когда начинает солнышко немножечко сильнее светить и появляются первые признаки пигментации, могу порекомендовать вот такую замечательную серию Optimal. По ценовой политике она уступает во много раз. Ну, вот такая-то у меня сыворотка с этой серии осталась. Я пользовалась тоже в стеклянных баночках этой серии, была очень довольна. Вот, если вы хотите с признаками старения бороться, то эта серия, можно взять вот эту серию Optimal для антивозрастная такая, тоже очень хорошо работает. И тоже, посмотрите, цены в разы дешевле. То есть, мне очень нравится, что в компании тут бустеры еще дополнительные, усилители есть. Мне нравится, что у компании всегда есть альтернатива на любой кошелек. Но если даже и серия Optimal вам покажется очень дорогой, ну, бывают такие в жизни ситуации, ничего страшного. Вот, я вам могу порекомендовать вот такую замечательную серию. Мне она очень нравится, с люцерной, 10 кюизин, белок такой входит в состав. Я ее сейчас использую, то когда-то на даче пользовалась, а сейчас хожу в бассейн и перед водой обязательно наношу. Очень тоже приятный запах и все такое. И цена здесь очень такая доступная. Крем для век, ночной и дневной крем. Поэтому, дорогие мои дамы, девушки, все, кто хотел бы или задумывался о том, что хотелось бы системным уходом за лицом заняться, а он обязательно даст свой результат, то хочу вам сказать, самое время сейчас обратить внимание и получить вот эти замечательные продукты. Кроме этого, будет еще вам сюрприз по стартовой программе. Еще один парфюм за 99 гривен вы получите. Ну, то есть самое время взяться сейчас и приобрести вот серию Novage, лучшая из лучших, и ночную маску плюс с омегой. Всем приятного времяпровождения, задумайтесь и помните, что вы – это не ваш паспорт, это ваше лицо, ухоженное, приятное и молодеющее.